потрясающий день Рождество. Праздник радости и благодарности. В каждом доме свое торжество. Пряный запах рождественских сладостей. И склоняются у алтаря христиане в сердечной молитве. Ровным пламенем свечи горят, тают тени в пастельной палитре. Скоро сядет за стол вся семья. Каждый вспомнит о том, кого любит. Будут нам вспоминаться друзья и все те, кого с нами не будет. Может быть, мы сейчас далеко, но я знаю, сердца наши вместе. Где-то в самой душе, глубоко в наших мыслях, в рождественской песне. Я люблю вас, родные, люблю ваши лица, объятия и взгляды. Каждым вечером Бога молю дать вам счастье. Мне больше не надо. И кому-то, кто так далеко, чей бы номер набрать мне хотелось, я сказала бы, как нелегко каждый день находить в себе смелость улыбаться и не встречаться, и молиться, и благодарить. Каждый Божий день с кем-то прощаться и кому-нибудь счастье дарить. Но не будем о грустном сегодня. Рождество — это время любить. В этот день я прощу что угодно, и меня прошу вас простить. Будьте счастливы, будьте любимы и живите сегодняшним днем. Обнимайтесь с кем-то любимым, наслаждайтесь своим Рождеством. Будет день, и мы встретимся снова. Будет время нам поговорить, ведь достаточно слова простого, чтоб кого-то обнять и простить.